Одной печальной прекрасный день, чтобы поиграть в чикинган. Разные пушки, монеты и так далее. Я лечу на вертолете, потому что люблю чикинган. Я лечу, потому что обновление вышло. А 45 подписчиков это много, потому что подписчики, которые подписаны, я напишу в лист. Я запомню всех на целый век. Напишу я в листе. Эй, напишу я в листе. Спасибо за 45 подписчиков. Вы самые лучшие.